уже в ближайшие дни достигнем того уровня, который мы согласовали с банками. Да, на сегодняшний день уровень, к которому будет двигаться курс, это 12,5. После того, когда мы достигнем этого уровня, мы сможем с вами говорить о чем-то другом. Да, поэтому для сегодняшний день он, перед нами стоит такая задача. Могу вас уверить, что Национальный банк не только не уходит с рынка, а действительно будет принимать очень активное участие. То, что происходит на рынке да, на сегодняшний день, безумная волатильность да, не соответствует никакому понятию гибкости курса да поэтому всем должно быть понятно что гибкость курса это только не фиксирование его на одном уровне а движение его в зависимости от экономических э, причин которые мы наблюдаем на сегодняшний день существенных да, экономических шидников да, причин по которому курс у нас может двигаться вот в таком направлении да на минимальных объемах это исключительно панические состояния Банк, все крупнейшие банки нашей страны полностью нас поддержали. И поэтому я думаю, что наши сбалансированные и шаги вместе с банковской системой дадут свои плоды.